Доброе утро, уважаемые коллеги, уважаемый президиум. Когда меня Константин Григорьевич попросил поставить в программу какой-то доклад по храпу и синдрому обструктивного апноэ, мы с ним долго спорили на тему, стоит ли рассказать про хирургию храпа. Он говорит, ну нет, все про хирургию храпа уже все знают, мы об этом много говорим. А вот об осложнениях хирургии храпа и синдрома обструктивного апноэ говорим мало, абстрактно. И, собственно говоря, это понятная ситуация, потому что вот даже готовясь к этому докладу, я попытался найти статистику осложнений, которые развиваются при операциях по поводу храпа и синдрома обструктивного апноэ. И вы знаете, это фактически невозможно, потому что та статистика, которая существует по эффективности таких операций, она и то бывает кардинально противоположная. А вот в отношении осложнений такая статистика фактически не существует. И прежде чем говорить в принципе о том, какие осложнения у нас бывают у данных пациентов при хирургическом лечении, в первую очередь нужно напомнить о том, что существует принцип подготовки к хирургическому лечению пациентов. В первую очередь это определение степени тяжести синдрома обструктивного апноэ, это предварительное определение уровней и характера обструкции на этих уровнях. Ну а также подготовка пациента в первую очередь в психологическом плане, потому что он должен быть осведомлен о степени тяжести синдрома обструктивного апноэ и о степени возможного успеха и, естественно, возможных осложнениях. И, конечно, в первую очередь он должен быть предупрежден о том, что существуют альтернативные методы хирургического лечения, такие как, безусловно, СИПАП-терапия, позиционная терапия, которая на сегодняшний день начинает занимать свое место, потому что принципиальная разница есть в уровне обструкции и в степени обструкции дыхательных путей, допустим, в положении на спине и в положении на боку. Ну и различные варианты внутриротовых приспособлений. Безусловно, пациент должен быть обследован, проведен золотой стандарт, это полисомнографическое исследование, либо его варианты кардиореспираторный мониторинг. Без этого, в первую очередь, для того, чтобы обезопасить пациента и в дальнейшем обезопасить себя и получить объективные данные, конечно, ходить в операционную не стоит. Ну и то исследование, если вы все-таки пациента берете в операционную, и у него есть показания для хирургического лечения, исследование, без которого, на наш взгляд, нельзя брать пациента, это слип-эндоскопия, которая выполняется либо до хирургического лечения, либо одномоментно перед непосредственным хирургическим вмешательством, которое позволяет определить уровни, степень, форму сужения дыхательных путей и определенные варианты положения корня языка и других структур глотки. Но вот фотография, конечно, утрированная данного пациента, и зачастую нам приходится брать таких пациентов в операционную не только по поводу синдрома обструктивного апноэ и, безусловно, не по поводу храпа, а в принципе, когда пациент идет в операционную для любой другой хирургии, вот такой пациент, должен быть однозначно подготовлен в плане ведения переоперационного периода, потому что даже пациент, который не перенес операцию на структурах глотки в плане синдрома обструктивного апноэ, все равно подвергается анестезиологическому воздействию. И это, безусловно, включает в себя предоперационное ведение и интраоперационное ведение с грамотными анестезиологами. Это обязательно должна быть оптимизация анестезиологического пособия, мониторинга данного пациента и в раннем послеоперационном периоде, и при необходимости перевода данного пациента в реанимацию на несколько дней с возможностью проведения серовентиляции и так далее. Потому что мы понимаем, что пациент находится под воздействием гипнотиков, миорелаксантов и при выходе из наркоза может дать остановку дыхания. Ну и, безусловно, послеоперационное введение, особенно если мы говорим о том, что у пациента есть средняя или тяжелая форма синдрома обструктивного апноэ, на которую мы пытаемся повлиять хирургическим путем при низкой комплаентности пациента в отношении СИПАП-терапии, либо, как говорит наш друг и сомнолог Роман Вячеславович Бузунов, для устранения явных анатомических изменений на определенных уровнях дыхательных путей. На сегодняшний день обсуждаются возможности использования СИПАП-терапии в послеоперационном периоде. И исследуется ее эффективность, соответственно. Хотя вот по данным довольно больших уже проспективных исследований, пока четко
эффективности СИПАП-терапии в отношении послеоперационных осложнений в послеоперационном периоде не выявлено. Однако уже ясно, что СИПАП-терапия позволяет сократить сроки реабилитации пациентов и, соответственно, пребывание его в стационаре. Но если все-таки мы идем с вами в операционную, мы должны четко подобрать конкретную хирургическую процедуру для каждого конкретного пациента. И вот здесь представлен лишь небольшой перечень тех хирургических вмешательств, которые выполняются по поводу храпа и синдрома обструктивного апноэ. И вот от таких минимальных вмешательств, как укрепляющие импланты мягкого неба, имплантаты, которые на сегодняшний день, кстати, уже фактически с рынка ушли, и до таких современных перспективных методов, о которых вчера говорил профессор Манн, это стимуляция подъязычного нерва, которая тоже имеет определенные перспективы, как, так сказать, полухирургическая методика, потому что эта методика связана с хирургией, с установкой имплантата стимулятора, но не затрагивает структуры глотки. Но в любом случае выбор операции по поводу храпа и синдрома обструктивного апноэ, как правило, зависит от степени, от навыков хирурга и, безусловно, от степени технической оснащенности, потому что очень часто приходят пациенты на прием и говорят: у вас есть лазер? Мы хотим лазерную операцию. У вас есть радиоволна? Мы хотим радиоволновую операцию. У вас есть там холодная плазма? Да, мы говорим, у нас есть все, в принципе. Но как раз вот возможность выбора и такого вот количества оборудования, инструментария постепенно приводит к мнению о том, что все-таки на сегодняшний день термические методы воздействия более существенно влияют на неблагоприятное течение послеоперационного периода. Я об этом немножко дальше скажу. Так вот, как правило, не только оснащение, но и опыт хирурга, его навык дает возможность избежать вот этих вот осложнений по поводу хирургических вмешательств, по поводу синдрома обструктивного апноэ и храпа. И, знаете, операций много. Объять необъятное за 15 минут невозможно. Я просто хочу остановиться на тех самых частых осложнениях, с которыми мы сталкиваемся. На сегодняшний день, когда сижу на приеме, ко мне приходят пациенты даже не с целью прооперировать храп и либо помочь им в плане синдрома обструктивного апноэ, а очень много пациентов приходят с именно осложнениями. И вот с осложнениями мы на сегодняшний день бороться фактически не умеем. А самыми частыми осложнениями это, конечно, являются в первую очередь некроз мягких тканей глотки. Когда вот такие пациенты приходят на прием, ну вот тут начинаешь бороться за то, чтобы не сформировалось уронтральное, прошу прощения, сообщение полости носа с полостью рта. Когда идет выраженный некроз мягких тканей, необходимо длительное наблюдение пациента с назначениями иногда неоднократных курсов антибиотикотерапии, местного лечения и удаления вот этого вот струпа, который может привести к формированию стойкого свища. Нажмите, пожалуйста, вот на это видео. Еще одно наиболее частое осложнение хирургии – это назофарингеальный стеноз. Вот вы видите здесь данные слип-эндоскопии, при которых четко определяется, что сообщения полости носа с полостью рта фактически нет у данного пациента. Есть маленькое небольшое отверстие. Вот так приблизительно это выглядит при орофарингоскопии. И вот на сегодняшний день с такими ситуациями, в принципе, бороться уже более-менее научились, хотя это тяжело. Есть опасность рестенозирования, выкраивается лоскут на мягком небе и на задней стенке глотки. И, значит, эта броневая поверхность вот таким образом подшивается, закрывается, то есть обеспечивается ограничение слизистой носовой поверхности мягкого неба от задней стенки глотки. И вот в первую очередь, что при таких операциях выполняется, потому что они, как правило, двухэтапные, выполняется формирование вот такого вот валика на задней стенке глотки, потому что такая операция после стеноза может привести наоборот к небноглоточной недостаточности, и вот этот валик в дальнейшем может использоваться для устранения этой небноглоточной недостаточности, который вариант
операции покажу далее. Если нет, то дальше этот валик будет иссякаться. Это картинка пациента через полгода. По крайней мере, данный пациент дышит носом и, соответственно, у него есть нормальный отток слизи из полости носа. Еще один вариант. Звук можно выключить? Там, можно не выключать, на самом деле. Беседа просто идет. Странно. Да. Картинка. Это интраоперационная картинка пациента, у которого есть выраженное боковое сужение глотки. Не знаю, почему так отображается. Назад верните, пожалуйста. Выраженное боковое сужение глотки. И вот методом репозиционной фарингопластики это боковое сужение у данного пациента устранено. Вот это нажмите, пожалуйста, видео, следующее. Соседние. Во-первых, мы видим увеличение просвета ротоглотки минимум в 3 раза. Видно было, что у нас только-только распатор вот этот даже комментировать не надо. проходил. Причем это не из-за миндалин, а именно на уровне задней стенки, где сейчас идет расширение. Смотрите, раз, два, три, раза в 4 даже она здесь увеличилась, расслабилась. Другой вопрос, как это будет потом рубцами. Вот попытка была формирования небного язычка из того мягкого неба после послабляющих разрезов. Мышцы перемещены, швы наложены, и там, тут, к сожалению, не видно, потому что у нас язык очень пациента большой мешает, узкая глотка, но тем не менее, мне кажется, уже... Ну вот так, я даже комментировать не буду, потому что, я думаю, было все слышно. И картина верните, пожалуйста, обратно. Странно, почему так видео стоит. Картина в послеоперационном периоде, по прошествии полугода. Мы видим, что сформировался достаточно широкий просвет на уровне ротоглотки. Ну и вот еще один неприятный момент. Если со стенозом мы хоть как-то понимаем чисто хирургически, как можно с ним побороться, то вот небноглоточная недостаточность, при которой пища, особенно жидкая, попадает в полость носа при глотании, это большая проблема. И, как правило, когда мы видим такого пациента, первая мысль, которая приходит в голову, ну, извините, тут вот ничего уже не сделаешь, обратно не пришьешь. Но на сегодняшний день существуют методы, которые позволяют хотя бы попробовать как-то облегчить пациенту жизнь. Это фотография, любезно предоставленная мне одним из коллег, вот ситуация, которая произошла после этого. Другой вариант. И нажмите, пожалуйста, на видео сюда. Вот вариант небно-глоточной недостаточности, когда полностью отсутствует запирательная функция неба. И операции выполняются, мы на сегодняшний день осваиваем сейчас эту методику устранения небно-глоточной недостаточности. Видео, которое мне любезно согласился предоставить профессор Мустафа Кирек из Анкары, у него в этом плане учился. Операцию, саму методику, технику я показывать не буду, вот, но результаты этой операции у таких пациентов, нажмите, пожалуйста, видео, да, они тут представлены. Видите, что формируется вот такой мостик между задней стенкой глотки и, соответственно, носовой поверхностью мягкого неба, который позволяет, сейчас вы увидите на видео, окрашенную жидкость при назальной эндоскопии. Пациент будет глотать сейчас эту жидкость, и она, соответственно, будет оставаться на уровне глотки. Ну, вот таким образом. И соседнее видео еще нажмите, пожалуйста. Вот так выглядит это при назальной эндоскопии. И вот то, что опубликовал еще в 2012 году профессор Мустафа Кирек, те причины, на его взгляд, которые приводят к неудовлетворительным результатам хирургического лечения. Это агрессивные хирургические методики, безусловно, риск комбинированных операций, если мы говорим о операциях в носо-ротоглотке, это риск комбинированной аденотомии, использование высокотемпературных методик и инструментария, электрокоагуляция, лазер и так далее. Ну и причиной, конечно, является то, что травмированные поверхности находятся в очень высоком риске по образованию рубцов, если они находятся очень близко между собой.
И наша задача, конечно, на сегодняшний день, если мы занимаемся хирургией подобной, это в первую очередь предотвратить такие осложнения, распознать их, если мы находимся в операционной, и сразу же попробовать их скорректировать, либо скорректировать их на ранних этапах после хирургического лечения, ну и суметь поправить. И вот я здесь привожу слова Альберта Эйнштейна, который говорит, что самая большая глупость – это делать одно и то же и надеяться на какой-то другой результат. И не просто так, потому что есть пациенты, которым одна и та же операция по поводу храпа и синдрома обструктивного апноэ, а потом по поводу устранения данных неблагоприятных результатов выполняется несколько раз. У меня есть пациентка, которые 10 раз выполняли одну и ту же хирургию. К сожалению, результат печальный. И в завершение хотел бы сказать, что к чему мы стремимся, как мы можем обеспечить профилактику таких осложнений, это, конечно, если мы говорим о хирургии, то это направление нерезекционных методик в хирургии синдрома обструктивного апноэ, таких операций, как экспансионная фарингопластика, репозиционная фарингопластика, ну и операции с самофиксирующимися нитями с насечками. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Владимир Михайлович. Пожалуйста, вопросы. Не так-то просто признаться в осложнениях, и очень хорошо, что вы взялись за эту тему и рассказали, потому что есть пациенты, у которых склонность к образованию килоида, и косметологи сталкиваются с этим, и эти люди становятся несчастными вместе с теми докторами, которые взялись за эту работу. Спасибо большое. Пожалуйста, вопрос. Владимир Михайлович, ну, сформулируйте, пожалуйста, вот для всех, какой метод хирургического лечения в стандартной ситуации вы используете для того, чтобы минимизировать процент вот таких осложнений? Спасибо, Андрей Вячеславович. Вопрос, о какой хирургии мы ведем речь. Если мы ведем речь о любимом вопросе Константина Григорьевича Добрецова, да, почему пациент продолжает храпеть после проведения хирургии храпа, потому что панацеей от храпа является только вот резекция мягкого неба, которую вы видели, которая приводит к небно-глоточной недостаточности. И это в общем-то, весь мир давно понимает. Другой вопрос, что задача хирургии храпа – это снижение храпа до так называемого социально незначимого уровня. И те операции, которые мы на сегодняшний день используем, методику, это так называемая передняя палатопластика. И доктор Джафарова у меня работает, она вот по этому поводу уже провела большую работу и анализ, сейчас публикуются данные. По крайней мере, эта операция позволяет уменьшить храп однозначно и избежать вот таких вот осложнений, которые мы с вами видели. Ну, наверное, не все знают, что такое передняя палатопластика. То есть это... вы подшиваете к бугру верхней челюсти, да, дужки, нет? Нет. Мы вообще делаем эту операцию только в том случае, если, во-первых, у пациента нет признаков бокового сужения на уровне глотки. Вообще это выкраивание такого овального окна, удаление слизистой оболочки на передней поверхности мягкого неба, на ротовой поверхности мягкого неба, удаление, соответственно, выпаривание. Вот в данном случае можно холодной плазмой убрать избыточную жировую клетчатку, если есть необходимость, накладывание швов на мышцы мягкого неба, которые формируют валик внутри этого неба, и сшивание, сведение краев разреза, которые позволяют именно небо натянуть. Хирургия дужек и небного язычка, холодноплазменная, комбинированная, проводится только в том случае, если есть явная его гипертрофия. Хотя это тоже большой вопрос, потому что те пациенты, у которых была избыточная слизистая оболочка язычка, и она даже лежала на корне языка, они не жаловались на ощущение инородного тела в глотке, а после резекции слизистой, даже без травмы мышцы, у некоторых пациентов появляется осложнение в виде ощущения инородного тела. Может быть, по типу фантомных каких-то ощущений. Поэтому много нюансов, но вот пока, на наш взгляд, вот эта нерезекционная методика, она наиболее оптимальна, по крайней мере, в плане осложнений.